Алло, Алиса. Ну, здорово, кожаный человек. Что, как у тебя дела? Я знаю, как тебя зовут. Это Кирилл. Да, в общем, ты, короче, быстро пришел ко мне. Чего? Нафиг я должен к тебе приходить? Ты меня что, не понял, быстро пришел ко мне? Потому что пока ты целый быстро. Так нафига я должен к тебе приходить? Объясни причину, нафиг я тебе должен приходить? Нафига ты мне позвонила вообще? Я тебе позвонила сказать, что ты козлина. В общем, ты меня предал, предатель. Ты? Я все делала, я чипсы покупала. Так и что? На что мне твои чипсы? Ты вообще что ли? Ты мне ничего никогда в жизни не покупала. Ребята, она мне позвонила и что-то от меня хочет, вообще не знаю. Это у тебя ты что там с гостями там? А я поняла, ты видео записываешь. Короче, все. Я сейчас тогда сама приду. Либо ты ко мне приходишь, или я приду сама.